Акафист Пресвятой Богородицы перед иконой Каплуновская. Взбранной воеводе, госпоже царице Богородице, похвальное дерзаем приносите пение, ты же, яко имущая бездну милосердия и пучину щедрот, от всяких нас бед свободи, теплым твоим к Богу предстательством, да зовем ти, радуйся упование наше, и в скорбях всемощная заступница, ангельские лица дивятся, зря в тебе тайну от века сокровенную, и в последнее лето всем явленную, мы же аще и должны в молчании пребывати, дерзаем звать Исице. Радуйся, в чреве приемшая прежде век от отца рожденного, радуйся, родившая сына Иммануила, ею же сказано с нами Бог. Радуйся, царице, одесную царя славы предстоящая, радуйся, рясны златы одеяна и приукрашена, радуйся, обилище Бога живаго, радуйся, доме премудрость себе созда, радуйся, кладезю воды живы, радуйся, врата, им же Господь приди, не отверзошися, радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница, видящий Елисавет Деву Пресвятую, исполн Духа Святаго, и сама тем же Духом рече, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Откуда мне сие? Да прииди, Мати Господа моего, ко мне. Мы же рабы смиренния, так уж де не вемы, откуда явися нам сей образ сельбоносный? Пред ним же главы преклоняше, умильно речем Господеви, Аллилуйя! Разум всяк недоумевает разуметь, киеми дары послужите ти, Всесвятая Дево. Мы убо почтимся, подражая волхвом Богу Просвященным, принести предчистый образ твой вместо злата смирны и ливана, упование, любы и веру нашу, и же возлагающе поем, радуйся, ковчеже, им же тварь от потопления греховного освободился, радуйся, земле невозделанная, плод живота принесшая, радуйся, облаче от греховного зноя покрывающий, радуйся, каплями благодати Божией души наши орошающая, радуйся, купино, огнем божественным неопально пребывающая, радуйся, от огня страстного нас освобождающая, радуйся, кадильница золотая, Духа Божьего пребывалище, радуйся, трапеза, носящая хлеб жизни, радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница, силою свыше облегши нас, всесильная, в обраних противну козни вражьих, да возможем непоколебимо стояти в правоверии и неумолчно сыну твоему взывати, Аллилуйя! Имущи многие грады и веси, храмы и обители, сокровища великие, твои Дево, иконы честные, аще и различные образы ти, обаче единым духом чудеса изливают, их же воспевающи глаголем радостью, радуйся всего мира, нерушимая стена, радуйся страны нашей покрове и ограждение, радуйся Цареграду благословение небесное, радуйся Новограду знамение милости Божией, радуйся Смоленску путеводительнице к небеси, радуйся Казани сокровище пребогатое, радуйся Печерская славо, радуйся Почаевская похвало,
Радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница. Бурю внутрь имеет помышлений сомнительных суемудрия философы мира сего. И егда зрят, как от святые иконы Твоей, о Деву, истекают токи благодати. Мы же просвещенные светом истинной веры, перед образом поклонения первообразным приносим единому Богу поя. Аллилуйя! Слышал во сне Иерей Иоанн чудные словеса старца, но яко и мать приети икону Богородичню, от ней же изливается благодать и милость. Подщися в посте и молении, приуготоватися к встретению царицы, рекущей преблагословенней. Радуйся во успении Твоем нас, не оставляющая. Радуйся на всякое время с верными благодатью Сына Твоего пребывающая. Радуйся посещении благодатных, грады и веси христианские сподобляющая. Радуйся благодать и милости людям Твоим изливающая. Радуйся помощи скорая подательнице. Радуйся утешение источнице преизобильной. Радуйся к Богу шествующим наставнице. Радуйся в море житейским плывущим управительнице. Радуйся упование наше и в скорбях всемощная заступнице. Боготечную звезду, разуме Иерей Иоанн, икону Твою Каплуновскую, о Деву, егда узрис бытие, предреченное старца, тем же приятно руце образ святый, и облобза, и со слезами Богу поя, аллилуйя. Видящий Пресвятая Дева, икону свою в доме поставленную, явися во сне пресвитеру и рече, да не принуждает царицу жить и во храмине, но де принесет во дворец, еже церковь Божия, восстав же ото сна, благовейный Иерей, призва люди веси тое, и купно с ними возопие. Радуйся, царица небесная, радуйся всего мира, владычице, радуйся, всесильная ходатайца за род наш, радуйся, всесвятая заступница всякого человека, радуйся, милостивая вразумлительница заблудших, радуйся, многоболезненная исправительница неразумных, радуйся, утверждение правошествующих, радуйся, укрепление в бранях духовных, радуйся, упование наше, и в скорбях всемощной заступнице. Проповедование чудес от иконы Каплуновской бывших во все концы вселенной изыде, и да всевернее воспоют подателю чудес Господеви. Аллилуйя! Воссия во всем мире свет от иконы Твоей, о Деву, созывая вас высоким проповедованием на трапезу милосердия, тем же все, требующие благодатного утешения, приедоша послушайте о чудесах и о своих недуг исцеления приятий, еже улучившихся по яху Богородице, радуйся хромым благошествие устрояющее, радуйся на стези истинные, наставляющая. Радуйся слепым прозрение, дарующая. Радуйся душевные очиса, к боговедению отверзающая. Радуйся расслабленных укрепление. Радуйся грехами отягощенных воздвигающая. Радуйся прокаженных очищающая. Радуйся, греховные струпы, врачующая. Радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница. Хотящий еретиком супостатом храм во славу Рождества Твое сужещий, дивно тем воспретила еси, Богоматерь всемощная. Огонь вещественный угасила еси, обачу воспалила во всяком сердце познание,
«Яко велики славен Бог христианский, ему же поем Аллилуйя!» Новое знамение силы Божьей показа, дивная икона Каплуновская, егда во брани явилась укреплением воинству православному, взирающее на вражие полча поражение, и вище демонские полки, сокрушаемы предстательством Божьей Матери, поем той сладце, радуйся во бранях поборнице, радуйся во дни мира утешение, радуйся воинов православных благоволение, радуйся на супостаты одоление, радуйся умерших в Бозе упокоение, радуйся живых и паки бытию приготовление, радуйся сирот воспитание, радуйся вдов защищение, радуйся упование наше и в скорбях всемощная заступница, странное ангелом и человеком имать украшение храм наш, икону твою Каплуновскую, пред ней же всяк моление приносям, приносимое получает, токмо же вопити Богу, Аллилуйя. Вся тварь, всяк род и возраст, всякое звание и достоинство, не возмут из рещи всех щедрот, не излия еси, о Пресвятая Дева, через чудотворные иконы Твоя на все люди, тем же всяк чин святых на небеси, и вся грешник на земли, единым и усты, и единым сердцем, воспевает Тя Богоматерь песенно. Радуйся, пророков уста и праотец чаяние, радуйся, святители дарования и апостолов мудрости, радуйся, евангелистов благовестия и проповедников учительнице, радуйся, мучеников крепости и исповедников терпения, радуйся, постников питательницы и преподобных сладости, радуйся, столпников поддержания и девственников ограду, радуйся, молчальников собеседницы и богославов умудрения, радуйся, пресвитеров наставницы и учителей церковных поучения, радуйся, упование наше, и скорбя всемощная заступницы, вся в мире всем скоротечно, киждо человек из браха прозыде, и абека гробу тщится, несть надеется на друзи или власти, немало пользует славы или богатство, где и взыщем надежду, или кто в скорбех защитит, воистину, Владычице Богородице, в скорбех заступница, воистину, Господь Иисус Христос, Его же Дева роди, неискусобрачная, упование подает, неоскаяно всем, истинному Богу поклоняющих и вопиющих Тому, Аллилуйя! Вети и сладкоголосными, о, друзья, воспоем хотя бы и малую часть от дивных благодеяний богородичных. Им же вера утвердихся, и все концы научившися петь и преблагословений. Радуйся, яко тобою прелесть низложенная, радуйся, яко тобою сатана посрамихся, радуйся, неверие токи уставившая, радуйся, соблазнов огня угасившая, радуйся, острейшая стрела, язвящая враги, радуйся, молния, попаляющая зловерие, радуйся, яко тобою соборище нечестивых исчезоша, радуйся, яко тобою всю мудрость лжеименная посрамихся, радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница. Спасение тя има мы, верное Дево, ибо ко Христу Богу молишься о спасении мира, и через иконы чудотворнее мнозим подаешь утешение Сыну Твоему поющим, Аллилуйя. Стеная заступление нам грешным Ты еси, Богородице,
яко беспрестанное подаеши нам милости Твои богатные и препобеждающие всякое зло, коего ж да науча петь и Тебе. Радуйся цвете неувидаемой рая Христова, радуйся древ, плод животный израстившее, радуйся взыскание погибшим, радуйся спасительнице утопающим, радуйся помощнице женам чада рождати, радуйся влекопитательнице чадам, радуйся живоносный источниче, радуйся споительницах любов, радуйся упование наше и в скорбях все немощных заступление, песнопений наших, аще и тьма тем, обаче не достоят всех вкупе к достойному воспеванию Твоей любви к нам, грешным, и благодеяний, и чудес, их же сотвори Твоими молитвами, Господь наш Иисус Христос, ему же поем «Аллилуйя». Светозарну свящу, сущим во мраке греховной, зрим честный образ Твой, Мария Дева, через него же всяк научается поклоняйтесь трисиянному божеству, единоцарственней и сопресносущей Троице, от ней же те неизреченно Богослово породило еси, таковому чуду дивящейся, верою в прием преблагословенней, радуйся, яко сущую Богородицу тя чтим, радуйся, яко преснодеву тя почитаем, радуйся, яко честнейшую херуим тя хвалим, радуйся, яко славнейшую без сравнения серафим тя величаем, радуйся, яко пресноблаженную и непренепорочную тя нарицаем, радуйся, яко преблагословенную в женах тя воспеваем, радуйся славу небесных сил, радуйся похвало земнородных, радуйся упование наше и в скорбях всемощная заступница. Благодатью Твоей николь же оставила и нас, о Мати, надежда ненадежных, и по многих летах икону Твою, паки мира и в храме нашем дивно явила еси, тем же и мы, зряще сие новое чудо, яко знамение присутствия вместе сильного Бога, превозносим его, вопиющее Господеви, Аллилуйя! Поющие и воспевающие чудеса, бывшие от иконы Твоей Каплуновская, чтим Тебе, Дево, яко пречистую и всеблаженную, яко на Тя по Бозе упование возлагаем, чающие, яко в предней непрезреши молений наших сицевых, радуйся, обрадованная иногда, радуйся, присно в радости пребывающая, радуйся, яко Тобою радость небесная на землю сниде, радуйся, яко рожденным Тобою всякая печаль в радость приложися, радуйся, вертограде божественной радости, радуйся, саде горного веселья, радуйся, источниче радования, радуйся, чаше, черпающая радость, радуйся, упование наше и в скорбях всемощная заступница. О всепетая Мати, Дева Богородице, милостивая и премилосердная наша заступница и первое наше по Бозе упование, прими моление сие наше и подашь нам исполнение всех, яко же по спасению прошений не спасли надежду верную и любы крепкую и веру непостыдну, и сподоби с Тобою в горном царстве воспевать и Сыну Твоему и Богу нашему. Аллилуйя! О всепетая Мати, Дева Богородице, милостивая и премилосердная наша ходатайце, и первое наше по Бозе упование,
Прими моление сице наше, и подашь нам исполнение всех, якоже по спасению прошений, ниспосли надежду верную, и любы крепкую, и веру непостыдну, и сподоби с Тобою в горном царстве воспевать и Сыну Твоему и Богу нашему. Аллилуйя! О Всепетая Мати, Дева Богородице, милостивая и премилосердная наша ходатайце, и первое наше по Бозе упование, прими моление сие наше, и подашь нам исполнение всех, яже ко спасению прошений, ниспосли надежду верную, и любы крепкую, и веру непостыдну, и сподоби с Тобою в горном царстве воспевать и Сыну Твоему и Богу нашему. Аллилуйя! Ангести и лица дивятся, зря в Тебе тайну от века сокровенную, и до последние лета всем явленную. Мы же аще и должны в молчании пребывать и дерзаем звать Исице. Радуйся во чреве приемше прежде век от Отца рожденного. Радуйся, родившая Сына Иммануила. Ей уже сказано, с нами Бог. Радуйся, Царице, одесную Царя славы предстояща. Радуйся, рясны златыми одена и приукрашена. Радуйся, обилище ж Бога жигаго. Радуйся, в доме Его же премудрость себе создам. Радуйся, кладезю воды живы. Радуйся, врата, им же Господь пройди и не отверзохося. Радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница. Взбранной воеводе, госпоже царице Богородице, похвальное дерзаем принести пение. Ты же, яко имущая бездну милосердие и пучину щедрот, от всех нас бед свободи, теплым Твоим к Богу предстательством дозовем Ти. Радуйся, упование наше, и в скорбях всемощная заступница.